Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма Пульс Актуальне інтерв'ю та сьогодні гостем нашої студії став директор Коменерго Володимир Йосипович Тарасюк. Доброго вечора, Володимир Доброго Йосипович. Вечора. Доброго вечора! Я хотіла б запитати, які, чи підтримує Коменерго наразі двори та технічні споруди в належному стані і як взагалі проходять ці процеси. Ну, добрий вечір, всім московцям. Ну, то, що касається дворових, проє... а, це, дворової території. есть постанова кабинета министров, где методика расчета есть. У нас в функции входят это подпитание дворовых территорий, покоска газонов, уборка листьев, веток. В зимнее время, многие жители видели, что когда снег был, ну, часто у нас не бывает, но все равно у нас два трактора на базе ЛТС, которые постоянно прочищают эти проезды. Это все, что касается уборки придомовой территории. Если касается ремонта проездов, такой, такого понятия у нас в тарифе нет, потому что это четко регламентирует постанова Кабинета Министров 429 от мая месяца 2009 года. Мы это постановой пользуются все жилищные хозяйства Украины. То, то, что тарифы это мы выполняем. Добре, відповідно договору, який у вас є, який ну, щодо надання послуг, який безпосередньо перелік послуг входить власне, до тарифу Коменерго та обслуговування містян? Як я вже сказав, на основанні постанови Кабінету міністрів у 2009 році був проведені розчет тарифу, постаново називається порядка рефор... формування тарифів на жилищні услуги. 19.08.2009 года было принято решение городского совета, городского, исполкома городского совета, который в которое компетенцию входит в утверждение тарифов на жилищные услуги. И многие жители, может, не знают, тарифы на водоснабжение и отопление утверждаются в НКРФ в Киеве. Только жилищные, тарифы на жилищные услуги утверждаются городским советом. В 2009 году был утвержден был произведен расчет тарифа и был утвержден перечень. Перечень – это на основании, я вам уже сказал, Кабинета Министров. До решения было принято еще два положения. Это норма и периодичность проведения текущих ремонтов. Это, к примеру, ну, в основном это текущий ремонт мы выполняем в пределах, вот, к примеру, кровли, ремонт кровли до 10% от площади кровли, замена трубопроводов до водоснабжения, канализации, отопления до 7%, также самая замена электропроводки до 7%. Также утвержден перечень периодичность проведения ремонта. Вот, к примеру, уборка придомовой территории 6 раз в неделю. У нас эту работу выполняет 40 дворников. Есть, в этим решением утверждена площадь, прибавляемая к каждому дому. Есть схемы, размеры этих площадей. Вот. И на основании этого было посчитано штатное расписание. Вот. Каждый дом имеет свою территорию. Это, это не значит, что она в собственности, это территория, которая убирается. Вот. Утилизация негабаритных отходов. Это то, что мы говорим, листья, ветки, мебель. Вот, ну, ежедневно по мере накопления. Вот Я там дальше расскажу, сколько что стоит. Уборка подвала проводится веси, весной и осенью. Оформляется актами. Вот, мы в этом году готовили и под убежищем, знаете, вот, так называемые. Аварийная служба работает у нас круглые сутки и выходные. Обслуживание внутридомовых систем водоснабжения, отопления, канализации тоже постоянно, ежедневно. Туда и входит и подготовка к зиме, и гератизация, дезинсекция, это обработка подвала согласно графика, который утвержден с специализированным предприятием. Он выполняется, оформляется актами. каналы проверка <клышко> производится один раз. Это вентканалы, где нет газовых колонок или приборов где есть такие приборы, производство два раза в год проверка, то же самое, э, график утвержден управлением газового хозяйства, мы ежемесячно туда отчитываемся, сдаем акты по этой работе. Ну, текущий ремонт – это э, тот объем, то, те работы, которые выполняются, это то, что я сказал, до 7%, до 10%, это э, еж, планируется еж, на, ежемесячно на год, кровли мы запланировали в этом году начать в мае, но с виду того, что пошли дожди в мае и июне, практически немножко мы не вовремя начали, но сегодня работы эти ведутся. Так. Теперь установка обслуживания номерных знаков, ну, это было, планируется их устанавливать, но пока тарифа его нет, но перечень утверждено. И освещение мест общего пользования, это освещение подъездов, тоже рассчитывается по нормативам. И электронерия лифтов, это та электронерия, которая берет электродвигатель, который сегодня вроде нормально работает, но по информации, что более 80% лифтов сегодня отрабатывают свой ресурс, их необходимо останавливать. Но есть счетчик, снимается показания. И так ведется учет но инши э, затраты это э, печатная продукция э, это э, катка, заправка ну, то что касается там, э, чисто бумажной работы вот. что касается самого тарифа вот, вот к примеру дом номер, Головко номер 20 уборка придомовой территории 14 копеек вывоз, вывоз, вывоз это, негабаритных отходов 3 копейки за метр квадратный общей площади. Уборка подвалов 0,001 копейка, даже не, не копейка. Аварийная служба 3 копейки метр квадратный. Техническое обслуживание, самое, сложное это внутренних систем отопления, водоснабжения, канализации в этом доме 0,42 копейки. Диротизация 0,02 копейки. Практически с квартиры там платится 5 копеек в месяц, дезинсекция то же самое. Обслуживание дымовым каналов 4 копейки с метра квадратного. Текущий ремонт конструктивных элементов, система водоснабжения, канализации, отопления, кровель 50 копеек. Подготовка к зиме это завоз песка, 2 копейки, освещением из общего пользования 20 копеек обслуживание внутридомных электросетей 8 копеек, электроэнергия лифтов 20 копеек, ну, общие и другие услуги, то, что я вам говорил, 3 копейки. В том числе рентабельность 6%, и мы два года назад перешли на единый налог, вот, составляет 4%. Итого тариф 1 рубль 89 копеек. Вот. Но я здесь хочу еще остановиться на том, что если уже мы эту тему затронули, вот, что на сегодня мы, в том числе, я хочу сказать, что у нас мы проплачиваем все налоги. Вот. на сегодняшний день мы проплатили в пенсионный фонд миллион сто тридцать тысяч. Военный сбор 44 тысячи, 44 на десятая тысячи. И в местный бюджет это налог физических лиц 360 тысяч и единый налог 377 тысяч. Это единственное предприятие, мы, которые платим, пришли на единый налог и платим налоги единый налог в местный в городской бюджет. Остальные предприятия у нас на, платят НДС 20%, эти налоги идут государственный бюджет. В прошлом году хочу сказать, примеру что мы местный бюджет заплатили полтора миллиона. Вот. То, что касается текущих ремонтов, я взял примеры. Сегодня по кровле мы практически выполнили, это полторы тысячи метров, и планируем где-то две вот. с половиной. Также выполняются работы по замене канализации. В основном это больше всего сегодня это выпуска, которые выходят до колодцев, и они со временем уже не выполняют свои функции. Приходится их откапывать и менять, и в подвале, и выпуск на улицу. Вот. Ну и чтобы не было, что многие говорят, да, написать можно все, что угодно. По каждому объекту рисуется схема после выполнения. Вот я могу показать, где расписаны все диаметры, все площади. И в любое время можно проверить без проблем каждый дом. Это на каждый дом отдельно делается. Что касается кровель. Вот, к примеру, мы сейчас выполнили советское 32. Квартира 141, 142, 143, 144, 213, 214. Все 195 метров. Так же самое на каждую квартиру рисуется схема выполнения кровель указывается метраж. Вот, так что это тоже контролируется, и любой житель может поинтересоваться, мы можем показать. Ну, кратко, и вы знаете, что нам мы планировали, наверное, многие знаете, в прошлом году был утвержден тариф с учетом ремонта стыков стеновых панелей, промывка внутродомовых систем, это дополнительные были услуги, помимо этих. Вот и покраска за проводом. Но в декабре месяце депутаты городского совета отменили решение сполкома, так что эти работы мы не выполняем, хотя могли бы их выполнять. Розуміло, тобто тариф все ж таки встановлюється міським виконкомом безпосередньо, да. а ви працюєте за переліком своїх повноважень, котрі то, є в положенні що, кабміну. То, що, да, що розрахунки проводяться на основі постанови кабінету міністрів, і розрахунки производяться, перевіряються економічним управлінням, і сполком утверждають. На останній раз утверждали в 11, от 4 роки ми ж працюємо по тарифу 11-го року, Хоча сьогодні вже всі знають, сколько сьогодні бензин стоит. Вот, если банк окраски даже в 2013 2014 году стоила 43 гривны, сегодня 90. Вот, если взять ремонт крови, рубероид, если был 170-190 гривен, сегодня 380-420 рублей. Это практически где-то 1,8 раза все материалы строительные подорожали. Зрозуміло. Ви в переліку називали плановий ремонт підвальних приміщень, підготовка, що він проводиться навесні та восени. Ні, ні, прибирання навесні. При, прибирання да. так ремонт я от показав, то що ми ділимо практично житні. До нас зверталися жителі за адресою вулиця Занабіла, 8. Підвальне приміщення в їх будинку знаходиться у поганому стані, проте як я розумію. Ще ремонту там не відбулося. Можливо, вони кудись не туди зверталися, чи як швидко взагалі ви реагуєте на подібні виклики? Ну, будь-який виклик, який диспетчер службу, приходять, виконуються всі роботи в течії робочої сміни. У нас не було такого випадку, щоб десь 2-3 дні дом без води стояв, або світу не було, або каналізація в підвалі тече, то что 2-3 дня не чистят. Вот по земле было 8. Но если сказать, что мы ничего там не делаем, мы практически уже 90% там труб поменяли. Вот начиная с 2010-2013 года заменено два выпуска канализационных, то, что я показывал, потому что топило весь подвал. 14 ну, 32 39 метров заменено под, по подвалу пластиковой трубы. В этом году уже заменено 18 метров. Всего, всего там, в доме сегодня выполнено замена канализационных труб 76 метров погонных на сумму 30 тысяч одна десятая гривен. Это есть такие схемы, это можно проверять. Так что говорить, что там ничего не делается. Да, бывает то, что э, вот, буквально позавчера пришлось разбирать канализацию, потому что высыпали туда все и очистки помидор, и перца, и тряпка в придачу. прочистить не могли розбирати Це, мною, завіся, то, як хто цю і для чего. Просто люди лень винести тут кульок на улицю. Бувають, що все в унітаз. А потім страдають підвали, страдають первые перші Добре, а які планові роботи проводитимуться в першу чергу напередодні осінньо-зимового сезону, от по черзі, по пунктам, що буде проводитися в. Ну, работы уже начат еще с апреля месяца. Мы в марте месяце утвердили мероприятие по подготовке к зиме. Вот. Они утверждены решениями исполкома. Мы... Нет такого понятия первые. Есть расписывается график. Вот, к примеру, сегодня в перечень входит эта подготовка, система снабжения отопления, канализации, ремонт кровли, ремонт подъездов, остекление. Ну, там целый перечень. Ну, к примеру, по я уже говорил, что кровли, сегодня мы чуть-чуть опоздали, но уже полторы тысячи метров кровли сделаны, я показывал схему. Вот сегодня работаем, пришли, закончили на сучка 18, пришли на советскую 20. Есть график, который, ну, в первую очередь, там делается, где нету долгов. Потому что, я вам рассказал, рулон рубероида стоит не 180 гривен, а уже 380-400 вот. Сегодня уже 70% системы отопления, водоснабжения, канализации подготовлен, это проведена ревизия. Сейчас ведется утепление в подвалах. Сейчас на очереди Советская 47. Вот, и уже две недели совместно с работниками управления тепловых сетей они ходят, проверяют э, системы отопления. Вроде таких больших замечаний нет. Э, планируем закончить все работы где-то до 15, э, ну, до 1 октября, ну, до 15 сентября. Получится до 1, до 1 октября должны закончить все работы. На сегодня уже выполнен 12, ремонт 12 подъездов. Сейчас на, ремонтируем, начали ремонт Сучковый 29 подъездов. Вот, ну, если мы планировали обычно 25-30 подъездов, в этом году в связи с материала будет выполнено 20-22 подъезда. Добре, ви кажете щодо несплати так за вартість послуг. А що робити, наприклад, містянам? От частина жителів у будинку, можливо, навіть навіть виправно сплачує за рахунками, проте якась частина може не оплачувати свої безпосередньо борги, і як в такій такій ситуації шукати вирішення проблеми? Ну тут сказати, що якщо там якщо ми на те, що там. є... 20 не платы, и мы не делаем такого, нет. У нас есть, что, не платят, платят 30-40, а 60 не платят. Там есть проблема. Там сегодня придется, наверное, электричество отключать, потому что у нас долги за электричество, у нас не отключили, мы работаем сейчас на генераторе. К примеру, Ливаневску один дом, 230 тысяч долга. Вот, это практически где-то 60% людей ни разу не платили. Но мы не считаем, те, допустим, тысячу гривен, там, ну, ну, в пределах ну, полторы тысячи, тысячу двести, но есть такие, что и десять тысяч, и шесть с половиной тысяч, и пять тысяч. Вот. Но я просто не могу понять этих людей, как, вот, допустим, живут на восьмом, на девятом этаже, пользуются лифтом. Электрониры сегодня не дешевые. Нижние этажи платят пенсионеров, бабушки, дедушки, ну, и люди, которые понимают, что оно такое. Они за счет их ездят каждый день. И в каждой семье, наверное, не один человек, а четыре, может, пять. Просто що живу за счет других жителів, Больше тут нічого не скажеш. Зрозуміло. Щодо обслуговування ліфтів, якщо зайшла мова, також зверталися наші містяни і питали, чи є якась інстанція, де можна безпосередньо напряму оплатити послуги, тобто як ліфтове господарство, тому що багатьом або дорого, або комісія, ну як у посередників завжди, так і в банківській сфері, і на Укрпошті. Отпытали, как можно вырешить такое пытание? Ну, дело в том, что мы лифты, платежи за лифты не берем, это берет подъемник специализированной фирмы. Насколько я знаю, они были прием вели, тоже принимали платежи, так как и мы принимаем. Но, наверное, в связи с тем, что введено сегодня обязательное кассовое обслуживание, может, они отказались. Я я тут не могу ответить. То есть, их компетенция, они... Напевно, да, с кем они заключили договор, с теми и идут прием платежей любой банк. У нас, к примеру, Три банки плюс на, на, на своєму офісі приймають платежі ежеднів і в суботу з 9 до 14 чоловік сидить, приймають платежи без комісії, без нічого. Добре, і давайте поговоримо про освітлення. Ну, лампи та ліхтарі це таке. досить нестабильное питание. И какие безпосередние работы ведутся в цьому напрямку зараз? Ну, дело в том, что согласно тарифе, мы, мы обслуживаем только домовые сети и светильник возле подъезда. Ну, я не первый год работаю и знаю, как было раньше. Дворовое освещение было подключено к уличному освещению и когда на улице включался свет, включалось в дворах электричество освещение. Это все должно быть содержаться за счет бюджет. Но у нас ну, в Московской пока такого нет, в других городах есть такая служба, как Горцвет, которая это все, ей выделяют средства. Вот улицы освещаются, у нас, у нас выполняет комбинат коммунальных предприятий. Учу прокол э, директор. Там выделяются деньги на ремонт, на освещение, но, наверное, пока до дворов нет возможности это подойти. Тобто, воно пов'язано безпосередньо з освітленням, яке супроводжується. Ну... бути підключено до освіщенню вулиць. Uh -huh. І кожна, На кожну на вулиці чи у трансматривих в, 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 в станціях там стоїть прибор чого, який фіксує потреблену вернірі, вони за нього розчатуються. Добре, я дякую вам за звіт і за інформацію. Пропоную звернутися до наших жителів, можливо, щось побажати чи залишити свої рекомендації. Ну, що я хочу пожелати? В наше трудное время тут тем более, что вышел новый закон, который предусматривает в течение года, он вышел в июне месяце, в течение года, 2000, 1 июля 2016 года, в всех домах должны быть созданы или ОСМД, или управитель. Сегодня государство и бюджет уже уходят от финансирования капитальных ремонтов и и других, то ремонт и лифтов там и все остальное. Все сегодня будет переложено на собственников квартир. У нас сегодня приватизировано 98% квартир. Но тут много вопросов, и если я говорил, что практически сегодня 80% лифтов надо капитально ремонтировать или их остановят. Но сегодня ремонт лифта стоит в пределах 100 тысяч гривен, насколько я знаю, это одна проблема. Другая проблема, это, ну, в принципе, да, надо ее создавать. Но первый шаг, который создав... создавалось, условия было в законе, когда создавался СМД, что когда создается СМД, значит должны отремонтировать провести капитальный ремонт дома. Но это никто ничего не стал делать. Вот, и тут возникают эти проблемы, что практически в каждом доме будет маленький ЖЕК. Вот, и как оно будет управляемо. Другая проблема еще, что... Ведь много домов у нас уже за 50 лет. Там состояние, если взять, допустим, эти 2-этажные дома, тут еще более-менее, но пятиэтажки, двухэтажки, трехэтажки, там много проблем, потому что никто практически капремонт уже лет 25, там объем не выполняется. Вот. Ну и что хочу сказать. давайте сотрудничать, будем помогать. Все, что можем, выполняем. Я понимаю, еще не все, потому что не все от нас зависит. Вот, ну, всім пожила здоров'я, терпіння. Дякую. Будемо з вами прощатися. Дякую вам за відповіді. На все добре. До свидання. І на цьому ми завершуємо нашу програму. Я нагадую, що на наші запитання відповідав директор Коменерго Тарасюк Володимир Йосипович, в студії працювала Наталія Бондар. На все добре.